Какие ошибки совершают пассажиры при поездках в Европу? Первое это, что касается документов. Ну, здесь все очень просто. Загранпаспорт должен быть биометрический, должен быть действителен еще не менее 180 дней. Если едете с туристической целью, желательно иметь туристическую страховку. А туристическая цель, то есть если у вас нет защиты на территории там Германии, Испании какой-то, да уже часового захоста, если нет. Ну, и вы говорите, я просто еду, но это значит туристическая цель. И по закону имеют право требовать страховку, если нет, или штраф, или вообще не пустят. Ну, в общем, проблема. Дальше на животных обязательно документы с собой не брать сало, не брать больше 40 сигарет. Алкоголь в пределах дозволенного. На детей тоже обязательно биометрический загранпаспорт. Не менее 180 дней действует. Семена, понятно, не брать. Животное с документами. По ребенку еще свидетельство о рождении его нужно взять обязательно. Что это ваш именно ребенок. А если ребенок едет не с родителем, то обязательно нотариальная доверенность на сопровождающего от обоих родителей. Обязательно. Вот. вот это вот основные ошибки. Ну а там уже ну и трезвыми ехать самое главное тоже, потому что пьяных могут высадить, имеют право там не буянить, не кричать, водителей не бить, а быть с ними очень вежливыми, потому что работа у них нервная и тяжелая. А автобусные билеты на сайте Рапикон.